Наш... Так, ну і наш давай так: один, два, три, чотири. Ти Ну і починає. наш перший гість. Ну і наш перший гість на сьогодні. Доброго вам ранку, Олександр Москалюк, доцент кафедри конституційного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Була світа доброго ранку. Доброго. Раді вас бачити в нашій студії. І хотілось би з вами поговорити на пита... з питання, того що от є певний козир маніпуляції у певних політичних сил. Весь час вони його витягують під час. Виборів і незабаром у нас будуть все ж таки парламентські вибори, так чи інакше, суспільство до цього готує політиків, і знову вспливе мовне питання. Про це питання хотілося б і поговорити, і розпочати з того, що якщо ми рухаємося в європейський там простір до європейського вектору розвитку, то взагалі існують у європейському союзі, в європейському цивілізованому демократичному суспільстві м, стандарти мовної політики, що вважається державною мовою, що регіональною, чи є прецеденти двомовності, як європейський досвід підказує робити із мовної спекуляції, як її прибрати? Ну, ви знаєте, прежде всего я хотів би почати з того, що в Європі як такових єдиних стандартів не сучастують. как правило, мы можем говорить о наличии трех основных моделей. Первая модель, она предусматривает, что в странах существует только один государственный язык, и абсолютное большинство стран в Европе на сегодняшний день – это страны, где существует только один государственный язык. Причем это страны развитые и крупные, и фактически можно говорить про то, что это страны основные в Евросоюзе. Это и Германия, это и Франция, это и Испания, и другие, соответственно, крупные страны Европейского Союза. Вторая модель, она предусматривает, когда существуют вместе с государственным языком как раз региональные языки. Тоже модель достаточно распространенная, в меньшей степени. Есть отдельные страны. Пример для нас будет очень близкий – это Российская Федерация. И третья модель, третий вариант – это страны, в которых существует действительно несколько государственных языков. Как правило, мы можем говорить про наличие двух государственных языков. Но в данном случае необходимо прежде всего обратить внимание, а собственно почему в этих странах существуют два государственных языка. И какие исторические предпосылки были с тем, что именно в этих странах на сегодняшний день на официальном уровне, на уровне конституции, закреплено два государственных языка как, в принципе, государственная политика. И среди этих стран больше всего, как правило, примеров, которые любят приводить сторонники концепции создания в Украине двух государственных языков, это, прежде всего, я думаю, тоже вы прекрасно знаете, Бельгия и Швейцария. Uh -huh. Но если мы начнем анализировать, почему в этих странах именно несколько государственных языков используется, то мы увидим, что на самом деле ситуация вряд ли может быть сравнима с Украиной. Ну, во-первых... Если мы будем говорить с вами про Бельгию, то в Бельгии на самом деле мы можем говорить про то, что есть действительно три государственных языка, ну фактически два. Это французский язык и так называемый фламандский язык. Но территория Бельгии четко поделена на две составляющие Бельгии, фактически на две составляющие фламандскую составляющую и волонию. И на территории как раз Фландрии... Французский язык он не употребляется, и он фактически исключен из возможности им общаться, в том числе в органах государственной власти. И точно так же фактически только один официальный язык находится в Болоне, поскольку там фламандский язык тоже не употребляется. И очень, кстати, близкая ситуация в Швейцарии. Я хотел бы на это тоже обратить внимание, что мы привыкли воспринимать многоязычие как вариант такой, при котором на территории страны можно говорить про то, что используется равномерно два или более языка. Ничего подобного. На самом деле мы можем говорить, что как раз вот те страны, которые, про которые говори, говорится, в них чуть-чуть другая ситуация, когда именно в конкретных регионах фактически все равно используется только один официальный язык. В той же самой Швейцарии... Среди 26 кантонов, только 4 кантона, обратите внимание, только 4 кантона, где существует действительно два языка. Во всех остальных кантонах официальный язык один, это либо французский, либо итальянский, либо немецкий, ну и еще отдельная история связана с тем, что в отдельных случаях употребляется кроме немецкого языка так называемый ретро-романский язык. Но на что я хотел бы тоже обратить внимание, собственно, а почему в этих странах такая вот ситуация? Если мы будем говорить про Швейцарию, то в Швейцарии исторически так сложилось, что эта страна создавалась именно как конфедерация. И фактически происходило объединение страны, которая изначально была конфедерацией, с целью защиты исключительно границ. И на этих территориях проживали так называемые автохтонные группы населения. То есть исторически сложилось, что фактически ну, Конечно, швейцарцы могут обидеться, но если мы будем с вами анализировать, проживают на территории Швейцарии этнические группы, которые связаны этнически, непосредственно, исторически так сложилось именно с Италией, Францией и, соответственно, Германией. И та же самая, на самом деле, ситуация и в Бельгии тоже. Это связано с тем, что фактически Бельгия это было достаточно штучное образование, и в связи с этим Действительно, на территории Бельгии проживают две автохтонные этнические группы, и каждая этническая группа стремится реализовать свое право. Ну и еще один момент, я хотел бы тоже на него обратить внимание, потому что я сколько раз слышал, сколько манипулирует примером Бельгии. Хотел бы обратить внимание, а собственно, каким образом в Бельгии так произошло, что на сегодняшний день употребляется два государственных языка, хотя на самом деле это не тот вариант, про который мы с вами говорим. Так, да, в процессы, которые и, да, и да. Бельгия не мала такой оккупации территории. Я хотел бы так, своей, И еще один розгляда. маленький момент по этому поводу все-таки отметить. Это момент связанный с тем, а каким собственно образом водилось двуязычие, почему? Фламандский регион изначально он был менее развит, более ага. развит был Волонский регион. И тут обратите внимание, на котором проживали как раз Шахтеры и э, как раз основа экономии, экономики Бельгии на протяжении очень длительного периода времени это была угольная промышленность. А фактически потом меняется структура экономики и соответственно угольная промышленность она э, менее, менее важную роль отыгрывает в экономике и начинается борьба за права фламанцев, которая в конечном итоге привела к таким последствиям. Ну и еще, если можно, если есть у нас позволяет там формат и время. Особенно интересно, когда идут разговоры по поводу двуязычия в странах, которые являются унитарными. Потому что ну, если Бельгия и Швейцария, в принципе, федеративное устройство, она предполагает возможность в некоторых случаях именно двуязычие, то унитарно, но ну, считается это, в принципе, как редкость. И вот больше всего манипуляции на тему Финляндии. Что в Финляндии два государственных языка, но при этом все забывают, а почему там два государственных языка? А все очень просто. В 1921 году, когда Аландские острова становились частью, собственно, Финляндии, переходили от Швеции, было принято такое условие на Международной конференции Лиги Наций. И именно поэтому на сегодняшний день... В Финляндии два государственных языка. То есть это было обязательное требование. Вы хотите Фин... ли, острова Финляндии ну, Финляндии там особый ли, статус, статус что ли, был и, Успер, и это это тоже, да, и, это, и и тоже, еще, еще тоже <турлес> надо обратить внимание на что что швеция что всего прочего она очень толерантную что проводит в отношении проживающих в финляндии шведов и ни в коем случае нельзя что что швеция что как-то стараются влиять на те процессы, которые в Финляндии. Вот это ключевой момент, на который тоже необходимо обращать внимание, но и еще один важный фактор. Мы можем говорить про то, что формально действительно в Финляндии два государственных языка, но фактически, вот если мы говорим про фактическое состояние вещей, то все же следует вести разговор о том, что финский язык, он в приоритете перед шведским языком. Но это естественно, как бы тут не должно не возникать никаких по этому поводу сомнений. Ну и еще одна страна, которая является двуязычной, это Ирландия. Но дело в том, что, к сожалению, история Ирландии так складывалась, что другого варианта быть не могло, как создание страны двуязычной. Потому что на момент создания Ирландии как страны только 17%, 17 пассивно владели ирландским языком. Понятное дело, что в такой ситуации нельзя было проводить политику, которая бы давала бы возможность исключительно вводить государственным языком только ирландский. Это была объективная необходимость вызычек. Потому что пассивное владение оно предусматривает определенный уровень, недостаточно большой, если говорить про какие-то каноны, что собой представляет пассивное владение языком и исключает даже возможности в некоторых случаях даже писания. То есть это так, основные какие-то моменты. И вы себе представьте, 17% это достаточно низкий показатель. Mm -hmm. Поэтому объективно в Ирландии не могло быть другой ситуации. Ну и еще пару стран на которых особо нет необходимости останавливаться. Это в Беларуси двуязычие существует, в Боснии и Герцеговине тоже. Но, как, как правило, как раз про эти страны и не вспоминается, когда э, какие-то определенные манипуляции проводятся. Самый главный момент это то, что всегда надо смотреть исторические причины двуязычия. И то, собственно говоря, а насколько это двоязычие мешало или наоборот способствовало созданию действительно целостной и крепкой страны, которая бы и еще очень важный момент, как эту страну воспринимали соседи. Это очень важный момент. Я думаю, що ми ще повернемося до питання історичного підґрунтя саме в Україні. Чому виникло взагалі таке проблематичне питання з мовою? Але от я зараз хочу а, пригадати правове регулювання мовної політики. Вчора я занурилася, читала дуже цікаво. Було. От я знайшла такі пункти, що жодну людину не можна примушувати змінювати мову. Цього не дозволяють ні міжнародні правові зов'язні України, ні національне законодавство. Вибір мови приватного жінку не може бути об'єктом законодавчих рог. Регулювань і ще один момент дуже цікавий, що кожна держава при тому має право поширювати державну мову на своїй території та вимагати від своїх громадян її знання, хоча б пасивного. До чого я веду? До конкретних пересічних простих громадян. Ось якщо на державному рівні йдуть спекуляції з приводу мови, то на побутовому рівні вже багато раз піднімалося питання, що проблеми такої немає. Ми можемо спілкуватися тією мовою як. Тою нам ну я манува зараз українська та російська, да і ми один одного дуже а, а, гарно розімрозуміємо. Ми ну, примір якраз в студії на мова, знаходиться, так, да? мова офіційного спілкування і побутового спілкування. У чому різниця? І які а, з цього наслідки, якщо ведеться введене, буде дві мови або залишиться державна українська мова? Чим це а, ну скажем так, які неприємні моменти можуть очікувати а, російськомовні громадяни України? То есть, по это официально, чтобы располагать, что это наше. Да. Нашу Если мы говорим про то, что остается все так, как остается, допустим, первый вариант, когда единственный государственный язык в Украине – это э, украинский язык, то в таком случае мы должны четко понимать, государственный язык, в соответствии со всеми международными канонами, это язык э, организации публичной власти. То есть, сфера есть четкая. Это, это язык э, законодательной власти, это язык исполнительной власти, это язык судебной власти. И, в принципе, фактически локализация определенная происходит, если мы говорим про государственный язык, он никогда не распространяется на межличностное общение. Это очень важный пункт. Но действительно, э, все европейские каноны, все европейские стандарты, они предусматривают право э, защищать право употреблять тот язык, который для тебя действительно является близким, и это абсолютно нормальная ситуация, и в принципе, если мы будем говорить про украинское законодательство, то эти каноны они соблюдены абсолютно. Другой вопрос, что происходит определенное манипулирование. Потому что, если исходить из украинского законодательства, то человек может обращаться, в том числе, и в органы государственной власти на том языке, которым, который для него, для этого человека, он будет более близким. Угу. Поэтому в этом случае надо четко понимать отличие между действительно государственным языком и языком общения. Государственный язык это действительно язык, который прежде всего касается организации публичной власти. Вот это очень важный момент, на котором надо всегда акцентировать внимание, потому что очень часто существуют высказывания политиков, касающиеся того, что вот вам не будет возможность употреблять русский язык, ничего подобного. Точно так же, если существует один государственный язык, это ни в коем образе, если мы говорим про европейские стандарты, не ограничивает всех других людей в реализации их прав в том числе связанных с тем, что человек может обращаться и в органы государственной власти, и в суд на том языке, для которого, который для него является близким. И государство уже а, должно помочь ему реализовать все его права для того, чтобы а, владение тем или иным языком никаким образом не ограничивало реализацию других прав. Вот это очень ключевой момент. Угу. И, в принципе, если мы говорим про еще какие возможные варианты, которые очень много сейчас обсуждаются, это вариант, при котором у нас в Украине будет один государственный язык и будут региональные языки, и прежде всего мы говорим про региональный русский язык. В принципе... Тут можно еще про региональный польский, Ну, там, мовую, если мы посмотрим ворскую. про закон про засады державной мовной политики, то там как раз про это тоже говорится. Но на что я хотел бы обратить внимание. На самом деле, те страны, которые исповедуют, собственно говоря, историю, связанную с региональными языками, у них тоже ряд проблем. Потому что фактически никогда не бывает, чтобы на одной территории было два государственных языка. Как правило, рано или поздно происходит значительный перевес или даже может даже уничтожение одного языка другим. Ну, это объективный процесс. А, за это вот останним часом, ну, как останним, за mm -hmm. руки независимости была манипуляция на рахунок украинской литературной мовы, да, Класичної, яка була створена наукону mm -hmm. не те, що створена, а відтворена, mm -hmm. Давайте так. так казати. Класична українська літературна мова на, на підґрунті літературних творів і в 30-х роках, і граматика була приведена до ладу. Мене дома є книжка 1918 рік. Mm -hmm. Михайло Грушевський історія України Руси. Mm -hmm. Так, от там текст, яким писав Грушевський, він повністю відповідає тій мові, на якій ну в звичайних селах там сумщини полтавщини розмовляють. Mm -hmm. це, так званий Суржик. І чи ну, не варто і, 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 і про цей аспект теж було б згадати, що ну, знаєте, щоб забрати спекуляції, дозволити розмовляти людям так, як їм хочеться. І навіть суржик, щоб це не, не було ну, чимось таким поганим, наприклад. Ну, розумієте, тут дуже багато существует проблемних аспектів связанных з тим, що во всіх європейських странах теж виникає проблема. Uh -huh. То же самое в Бельгии возникает, потому что а, есть такой вечный спор. Фламандский язык – это фламандский язык, собственно, или это разновидность нидерландского языка? И в ряде других стран тоже есть а, такие же проблемы, но я вам хочу сказать, общие европейские стандарты, они предусматривают, что диалекты, определенные диалекты, они а, употребляются наряду с какими-то общепризнанными стандартами. И как раз тут проблем не должно возникать. Но я думаю, что в Украине тоже, в принципе, в этом плане тоже никаких не будет проблем. Но я хотел бы еще пару слов касательно, какие будут последствия, если будет угу. второй признан все-таки русский государственный язык. Понимаете, дело в том, что огромное количество возникает проблем организационного характера, поскольку это означает, что все законы, все нормативно-правовые акты, они должны публиковаться и приниматься на двух языках. И на сегодняшний день это внесет огромнейшую сумятицу в организацию деятельности органов государственной власти. И еще один очень важный момент. Это огромнейшие финансовые траты. И меня интересует, а кто будет платить. Это тоже важный момент. Я хочу тоже в этом плане вспомнить еще раз как раз Белоруссию. Вот пару лет назад парламент Беларуси он отклонил предложение относительно публикации, обратите внимание, всех законов и нормативно-правых актов на белорусском языке. А какая была причина? Это было связано с тем, что это огромнейшие траты государственного бюджета. На это тоже надо обращать внимание. Ну и еще один момент, он нельзя сказать, что он связан с организационными факторами или экономическими факторами, он связан с политическими факторами. Мы прекрасно должны с вами понимать, введение второго государственного языка, если не сегодня, то завтра это своего рода мина замедленного действия и рано или поздно это очень существенно может повлиять вообще на государственность. И вот, коль мы уже с вами вспоминали швейцарскую конфедерацию, так вот в литературе очень часто говорится про то, что на самом деле Швейцария, Швейцария удивительный пример, каким образом в такой такая страна еще не распалась. Mm -hmm. Ну и считается, что она не распалась, несмотря на свою, на свое многоязычие. Только потому, что существует, во-первых, хороший материальный уровень населения. Это очень важный фактор. Во-вторых, самосознание, четкое самосознание, формируешься на протяжении огромного количества времени о том, что мы все-таки должны быть едины. И третий момент – это то, что все соседи Швейцарии считают, что Швейцария должна быть единым государством и не претендуют на ее территорию. Это очень важный момент. И это как раз и дает возможность Швейцарии сохранять действительно свою независимость. А если мы будем говорить про Бельгию, то там ситуация как раз противоположная. Фактически Бельгия все ближе и ближе с каждым днем к тому, чтобы распасться. И как раз один из факторов, который является определяющим в этом плане, это фактор двуязычия, поскольку достаточно сильная конфронтация именно связана с этим. Поэтому премьер Бельгии он может быть как раз для Украины ну, очень и очень э, показательный э, во всех отношениях. Единственный момент, который сдерживает, это как раз соседи, которые очень боятся распада Бельгии, потому что распад Бельгии для Европы очень большие будут иметь негативные последствия, и там ну, возникает ряд моментов. Вот это и и принцип в... домино. Как да, да, Европа, да. Именно, так поэтому, именно поэтому и Германия, и Франция даже не единожды угрожали введением серьезных достаточно санкций против Бельгии, если, ну условно говоря, было требование, если вы не образумитесь, мы будем накладывать на вас достаточно большие штрафы. Ну и это было, кстати, тем, что как раз тем основанием, которое, в принципе, и обеспечивало, Ситуация, при которой Бельгия, собственно говоря, она на сегодняшний день сохраняет свою территориальную ценность. Хотя с каждым днем, вот, если мы посмотрим динамику, мы увидим, насколько это большая проблема для Бельгии сегодня сохранение территориальной целостности, как раз мы сейчас говорим про прямой зв'язок между мовой и национальной безпекой. Да, это тут даже вопросы то еще. Это актуальное буквально... пытание. Да, что, еще это было наступное питание до вас. Чьи такие зв'язок, отже, много кто за аналитиков про это. Да, еще момент по поводу как раз регионального языка, потому что вот, ну, мы говорили про э, три варианта э, как раз политики в сфере языка, и три стандарта европейских, которые существуют, э, однозначно, ну исходя из того, что, в принципе, э, мы будем э, в историческую какую-то ретроспективу смотреть, э, второй государственный язык в украинских условиях – это ситуация, при которой Украина может потерять независимость. Но надо еще рассмотреть и вариант, а если у нас будет региональный язык, насколько эта ситуация не будет ли она тоже для дестабилизи, дестабилизирующей для Украины. И вот вы знаете, есть пример Испании. Очень четкий пример. Все, я только хотел вспомнить. Да. да в Испании там совсем меньше подгрунья этих противоречий. Да, там другой, совсем другое основание, но вместе с тем. Понимаете, дело в том, что сегодня как раз наличие каталонского языка, который постоянно употребляется в Каталонии, и фактически Ситуация таким образом складывается, что идет дискриминация именно испанского языка, mm -hmm. хотя региональный язык, который имеет равный статус с испанским, но он имеет такой статус де-юре, де-факто все чаще говорят про то, что вот такая вот проблема, а тут э, очень четко прослеживается закономерность. Эта проблема у нас имеет выход в другую плоскость, в плоскость как раз э, независимости и целостности всей Испании. Но там тоже такие пытания какие с э, Бельгией, ну но... Те, те, те саме, якщо да. посипеться Іспанія, то це буде прецедент для всієї Європи, тому да, що у каталонців багато Італії, претензій, да. претензій на італійські володіння, да, які вважаються да, каталонськими, да, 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 і французькі землі, які вважаються катал каталонськими, і тут також сама така може бути ситуація. Тут, кстати, у, у, у нас, да, якщо, якщо ми кажемо про регіональний і там про, про двомовність, то потрібно якось фіксувати. Але ми в цей час, от за останні півроку, ми побачили, що немає ніяких міжнародних гарантій нашої цілісності. Будапештський договір не спрацював. Ну, Антон, тут ще кстати, один дуже важливий момент, на який би я хотів би звернути внимание, це позиція Росії. На самом деле, з точки зрения міжнародного права, вважається. что вопрос государственного языка и вообще политики в сфере uh -huh. языка ⁇ это исключительно вопрос внутренней политики государства. И э, в любое, любая попытка влияния на эти процессы с точки зрения международного права рассматривается как нарушение государственного суверенитета э, страны. И это считается недопустимым. То есть если мы там можем еще, у нас могут возникать определенные вопросы, если... Допустим, нарушается ли э, государственный суверенитет Украины, когда мы видим ну непонятных людей, допустим, в Донецкой области? Ну, это да. не установленный факт. Нам тяжело говорить. Мы считаем по одному, есть другая позиция. то Тут есть четкая, э, в принципе, э, четкий посыл э, официальной Москвы, который предусматривает то, что вы должны вводить второй государственный язык русский. Но, опять же. Это все очень хорошо, очень здорово, что есть такая позиция Москвы, но тем не менее надо говорить про то, что это является прямое нарушение именно суверенитета Украины. Ну, мы сейчас вернемся э, до внутренней политики. Дуже интересное питание, а пока что у нас есть небольшой анонс. Мы позже ну, будем связываться про ситуацию. З нападом на прикордонників у нас буде на зв'язку Олег Слободян, речник Державної прикордонної служби, але це буде пізніше. Ну, це, бачите, як доповнення того, що відбувається у нас на сході нашої країни. Ви кажете, там російські війська не доведено, а це новий тип війни взагалі відбувається. Офіційно нікого там і, і, і немає. А всі, хто є, то це добровольці. Ну да. так кажуть, кримський варіант. Давайте продовжимо промову про, мову, про а потім так про внутрішню. внутрішню. От ви ось ви згадали про внутрішню політику держави, яка має сама контролювати регулювати мовні питання середини своєї держави. Ось таке цікаве питання. Я думаю, що до тих якраз російськомовних наших глядачів, які під впливом інформаційних якихось моментів вважають або роз, роз, роздуми такі проявляють, що буде утиск російської мови, якщо буде одна державна, тільки українська. Ось таке питання: скажіть, будь ласка, хто має регулювати, чи хто буде регулювати процентне або відсоткове можливості так розмовляти російською мовою, бачити телепередачі російської мови або дивитися кіно російською мовою? А потім щодо освітньої реформи в школах відсоток російської мови на заняттях в школі. ось хто буде регулювати ці питання? і Як воно буде співвідноситись від української до російської? Або запобігти утиску? Понимаете, это тоже, на самом деле, очень такой сложный вопрос. И мы должны понимать, что та ситуация, которая сейчас есть в Украине, на сегодняшний день, ее необходимо сохранять. Потому что она достаточно является компромиссной. Мы можем говорить про фактически ситуацію де юре і де факто От зараз за да. і нагадаю вам, що на зустрях Олександр Москалюк, доцент кафедри конституційного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, і говоримо ми про варіанти мовної політики в нашій країні про конституційне право так. громадян так, розмовляти ми мовою, яка для них рідна да. має на увазі природню, так а про де факто де юре де позицію російської мови за умов державної єдиної української. Угу. Так от, повертаючись до питання де-юри та де-факто, ми з вами повинні спробувати порівнювати ситуацію, знову ж таки, якщо береться вже там, двомовна ситуація, да? двомовний варіант мовної політики, до того, що є в країнах, в яких застосовуються дві мови як державні. Так, от, у от, Фінляндії чітко існує дійсно законодавство, яке передбачає, є виключно. Фінські канали, на яких ведеться мовлення фінською мовою, є виключно шведські канали. І це саме стосується і інших сфер соціального існування. Звичайно, що це жодним чином не подібно до той ситуації, яка є в Україні. І в цьому теж очевидно, що ну не знаю, особисто, мені подобається, коли я дивлюся телевізійну картинку і бачу поруч з українською мовою російську мову. Якщо ми зараз почнемо говорити про дві державні мови, то, очевидно, чітко ми повинні говорити про те, що повинен бути один державний канал, який буде вести мовлення українською мовою, і буде вести мовлення російською мовою. Або тоді інше у нас буде питання: якщо на одному державному, там, наприклад, центральному каналі, яким чином буде поєднуватися. Російська мова, українська пропорції, хто буде ці визначати, це ж теж насправді буде потім питання для спекуляцій. Це те, що я кажу, що насправді, коли ми говоримо про впровадження двомовності, дуже багато організаційних власне проблем буде виникати. Ну, тут багато і прецедентів може виникати. От зараз, якщо в конституції закріпити ну. Що щось спробувати mm -hmm. закріпити щодо мов то, якщо є прецедент, того що можна конституцію переписувати, а не робити правовими нормативними актами, якісь уточнення, то кожного разу влада, яка буде приходити, буде переписувати конституцію. Ну це окрема історія, тому що так. в нас насправді вже ця пандорина скринька зі змінами до конституції, на жаль, була відкрита і постійно відбувається спекуляції, маніпуляції на тему. змін до Конституції, а Конституція, вона вимагає стабільності, тому що стабільність для Конституції – це стабильность для держави. А ми якраз бачимо зворотню ситуацію. Тому теж нічого хорошого в цьому бути не може. О, це, це ж така таки цікав... цікавий момент. Я тільки що секунду тому, я зрозуміла, що наш гість перейшов на українську мову. Я навіть не помітила в той момент, коли це сталося. От бачите, як в принципі все можна регулювати і все можна контролювати. І тут можна ще один такий момент, на який я хотів би звернути увагу. Багато політиків, коли вони кажуть про варіанти двомовності, очевидно, вони повинні починати з себе і показувати дійсно цю двомовність. А насправді ми бачимо ситуацію, коли я не знаю, чи за відсутності бажання, чи за відсутності часу, чи з інших незрозумілих причин, вони самі формати двомовності не демонструють. Тобто, очевидно, треба починати перш за все з себе, і тоді не буде виникати питань. Було бажання, аби наша держава змогла забезпечити нам безплатні добровольні курси української мови. Як того потребує міжнародна європейська спільнота, у нас в гостях був Олександр Москалюк, доцент кафедри конституційного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дуже вам дякуємо за двомовність і за таке глибинне тлумачення. Того, що дякую, ми вам. можемо так, очікувати... ми вам дякуємо.